Привет, друзья! Сегодня мы поговорим о одном из самых частых заболеваний – о кашле. Какие же причины могут способствовать возникновению кашля? В первую очередь это инфекционные или аллергические заболевания, бактерии или аллерген. Развитию кашля могут способствовать ослабленный иммунитет, переохлаждение, частые простуды, а также зачастую кашель сопровождается насморком, температурой, одышкой и болями в груди. Давайте же разберем, как нужно лечить кашель. Во-первых, необходимо правильно установить причину возникновения кашля, чтобы правильно назначить лечение. Зачастую лечение кашля можно свести к частому и обильному употреблению теплой жидкости и проветриванию помещения. Также при кашле очень хорошо помогает мед с молоком. Рецепт приготовления довольно прост. Подогрейте, но не кипятите 1 стакан молока, добавьте 1-2 чайные ложки меда и тщательно перемешайте. Пить коктейль нужно небольшими глотками. Но не стоит забывать, что неправильно назначенное лечение может привести к осложнениям. Поэтому если кашель сопровождается высокой температурой или длится более 5-7 дней без явных улучшений, обязательно стоит обратиться к врачу. Какие же еще существуют способы профилактики? После посещения общественных мест тщательно мойте руки, промывайте нос водой и полоскайте горло. Особенно это актуально в период простуд, когда мы наиболее подвержены риску заболеть. Также чаще проветривайте помещение, избегайте переохлаждения и чаще бывайте на свежем воздухе. Кстати, бытует мнение, что сухой кашель для организма менее опасен, чем влажный. Это самый распространенный миф. Сухой кашель не помогает очищению организма, а наоборот способствует большему раздражению слизистой оболочки. Поэтому при появлении сухого кашля всегда следует стремиться как можно быстрее перевести его во влажный. Помните, что в подавляющем большинстве случаев кашель, который не сопровождается осложнениями в виде повышенной температуры, пройдет сам по себе и без вашего вмешательства. Не мешайте иммунитету работать. Спасибо, что посмотрели это видео, подписывайтесь на наш канал, делитесь этим видео и ставьте лайки.